Официально, Суль перешел в «Динамо». Испанец подписал контракт с клубом на 5 лет. Руководство киевского «Динамо» достигло соглашения с нидерландским футбольным клубом «Виллем» и о трансфере 26-летнего форварда Франа Соля. Испанец подписал контракт с клубом на 5 лет. Об этом сообщил официальный сайт «Киевлян». В «Динамо» Суль будет играть под 9-м номером, который ранее принадлежал Николаю Морозюку. Источник. ФК «Динамо» Киев. Фран Соль является воспитанником мадридского «Реала». В текущем сезоне 26-летний испанец провел 20 матчей за «Виллем» и забил 17 голов. Ранее сообщалось, что сделка по Солю могла сорваться из-за голландского клуба, но все обошлось. По материалам сайта news.com.